Фонтан любви, фонтан живой, принес я в дар тебе две розы. Это строчки из поэмы Александра Сергеевича Пушкина «Бахчисарайский фонтан». Во внутреннем дворике ханского дворца Бахчисарая находится фонтан, воспетый Александром Сергеевичем Пушкиным. Легенда об этом фонтане отправляет нас в путешествие в те далекие времена правления кровожадного хана Крым-Гирея. Он был очень жестоким правителем, не знавшим ни жалости, ни пощады. Гирей сидел, потупя взор, янтарь в устах его дымился. Безмолвно раболепный двор круг хана грозного теснился. Не знал хан Крым-Гирея и любви, все время проводил в кровопролитных бегах. Что движет гордою душою, какою мысли занят он? На Русь ли вновь идет войною? Несет ли Польша свой закон? Местные жители боялись Крым-Гирея. Говорили, что сердце у него поросло шерстью, как шкура у зверя. Устала грозная рука, война от мыслей далека. Но со временем все меняется. Вот и сердце хана смягчилось к старости. Однажды в гарем к старому хану попала девочка-невольница по имени Деляре, что в переводе с персидского означает «чарующее сердце». Очарован был хан ее красотой, оставил жить в своем гареме. Впервые за всю жизнь хан почувствовал, как его сердце стало слабым. Оно могло болеть и страдать, могло радоваться и любить. Деляре жила в гареме, окруженная заботой хана. Однако взаимной любовью ему она не отвечала. Тяжело ей было находиться в неволе. Тосковала девушка и по родным краям. С каждым днем ее здоровье все ухудшалось и ухудшалось. И вскоре Деляре умерла. Боль утраты пронзила сердце хана Крым-Гирея. Понял он, что значит страдать от потери любимого человека. Тогда позвал он к себе иранского мастера-камнетеса и велел ему сделать так, чтобы сам камень заплакал от горя. Если жестокое сердце хана растаяло и заплакало, то заплачет и камень, подумал мастер. На мраморных плитах высек мастер чашечки, которые были как щеки человеческого лица, и лепестки цветка, а в центре глаз, откуда, скапливаясь, падали на грудь камня мужские слезы. Так стоит и плачет фонтан до сих пор слезами хана Крым-Гирея, пронося через года его горе, его утраченную любовь красавице Деляре.